Разобрал двигатель Ford Mondeo 1.6. Был стук в поршневой, как я понял. Как говорят, по крайней мере. Поршень 4-го цилиндра. Есть боковой стук. Думаю, слышите. Первый тоже есть стук. Не знаю, это он или нет. Цилиндры, кажется, целые. Пробег где-то 130 тысяч. Шум уже давным-давно. Разберу потом полностью и запишу видео. Скажу, в чем была причина. Поршня нашел. У нас тут продаются, в наличии имеются. В общем, потом запишу, покажу.